смотри, Ленчик, что у нас есть, а? Вот такой вот мониторчик я тебе для ноутбука купил. Вон ее ноутбук, покажи свой ноутбук. Маленький это ее ноутбук, большой мой ноутбук. А вот эта штука, это CrowView 14 дюймов, Full HD, механический клампинг дисплей. И он уникален тем, что, вы, наверное, видели в рекламах, что он просто-напросто обеспечивает подвес. Очень классная тема. Смотрите, поехали. Так, открыли. Вот здесь вот так вот коробочка. Наклеечки. Очень важный момент. Это, кстати, все на канале Технозон. Поехали. О, смотрите, CrowView. Юзер-мануал. До 16.5 лэптопов, они говорят. Но я вам скажу, на 17.3 его вешал. Теперь, вот такой вот он, смотрите, красивенький. Смотрите. Щух. В два голоса. И сам он. Сейчас мы к нему вернемся. Он очень легкий. У нас в комплекте Type-C на Type-C. Очень неплох Type-C здесь, кстати. Type-A на Type-C. Мини-HDMI-чик. Мини на стандартный для подключения. Теперь у нас есть вот такой вот маленький блочок питания. Смотрите. Это для того, чтобы его заряжать. Здесь 5 вольт, 2 ампера, самый обыкновенный. Но это все мы откладываем, потому что оно нам не интересно. Нам интересен сам монитор. Основные характеристики мы увидим потом. Сейчас нас интересуют характеристики крепления. Сзади мы видим систему крепления. Система крепления у нас с вот таким вот креплением сюда. Вот такое вот крепление. Здесь везде резиновые вставки, чтобы не поцарапать ноутбук. Есть вот такое вот крепление. И есть еще у нас нога. Вот чтобы вы понимали, сейчас я вам покажу, как эта нога выглядит, вот так, вот таким вот образом, видите? Теперь, как это все работает? У нас здесь, видите, есть кнопка назад, минус, плюс, есть кнопка меню, вот таким вот образом он выглядит. Сбоку у нас HDMI, мини-HDMI, Type-C 1, Type-C 2, это два дисплей-порта, при этом дисплей-порта поддерживают еще эти дисплей-порты зарядку. Тут у нас отверстие для 3,5 наушничков. Во-первых, слушайте, подписывайтесь на мой канал, нажимайте колокольчик, чтобы не пропустить дальнейшие наши обзоры. Ссылку на сам по себе монитор я закинул в описании под видео на проверенного продавца для Европы, для США, а для Украины и для других стран есть отдельная ссылочка на AliExpress на подобный мониторчик. Как это работает? Берем большой ноутбук, раскрываем, смотрите, берем этот CrowView. У нас есть несколько вариантов подключения. Обязательно вытаскиваем ножку, вот так вот ставим. При этом это 17.3 ноут. Оп, и сзади ножку крепим. Смотрите, это один из вариантов крепления. Когда ноутбук большой, здесь у нас сзади ножка, все у нас закреплено. Это может быть вот таким вот образом, как второй монитор. Держится. На более маленьких ноутбуках у нас есть вот это вот крепление, которое я только что снял, вот оно сверху, для того, чтобы закреплять сверху. Это на более маленьких ноутбуках, нам главное, чтобы оно доставало донизу. Очень удобно. Теперь давайте его подключим. У нас в комплекте есть Type-C, Type-C кабель. Главное, чтобы он был, ваш ноутбук с поддержкой дисплей-порта. Но даже если нет поддержки дисплей-порта, это не страшно. Вот эта штука, она поддерживает еще и обыкновенный HDMI. Включаем в Type-C-шечку. Опа! Вы видели? Это как вариант дублирования второго монитора. Можем поднять это выше, кстати, там уже на ваш вкус. Сейчас вам покажу, можно у нас раздвоить этот экран. Смотрите, допустим, расширить эти экраны. И второй экран у нас, первый экран у нас 2К, а второй экран у нас поддерживает Full HD. Вот он, пожалуйста. Мы можем там делать огромное количество каких-то моментов. В частности, я использую такой вариант, как для монтажа. Здесь у меня мониторинговый экран. Сейчас покажу, как это работает. Обычно, когда я в поездке, у меня один монитор, жутко неудобно. А здесь я могу, монтировать. Здесь я могу открепить панель превью, переместить сюда. И, пожалуйста, я могу монтировать здесь полностью рабочие столы делать. Все, у меня все есть для того, чтобы замонтировать. При этом он звук сейчас выводит на вот эти вот 3,5. То есть, если здесь 3,5 у меня есть наушнички, я подключил, работаю в наушниках. Также я могу изменить, и у меня звук будет выводиться. То есть, мы смотрим, смотрите, куда сейчас выводит звук. Вот, RTK, FHD, вот сюда вот выводит, на вот этот вот мониторчик. Очень удобная тема, вы можете здесь работать, например, и кино смотреть, или ютубчик сюда закинуть, смотрите, ютубчик,
А я же вам сейчас покажу, это не единственный вариант его использования и крепления. Вы можете его подключать к планшетам, у которых поддерживается DisplayPort. То есть вы взяли, перенесли вот это вот окошечко себе на второй экранчик, вот так вот сделали полноэкраночку, смотрите мой обзорчик, да, и здесь, например, играем в Hearthstone. Как вариант, это тоже будет абсолютно нормально работать. Сейчас покажу. И вот мы уже с вами играем и одновременно меряем пиковую яркость, пожалуйста, 367 кандел. 300 это фактический замер, 373 кандела, 372, давайте я пик поставлю. То есть фактически 379, почти 400 кандел на метр квадратный у нас яркость этого монитора, 384. Это фактическая яркость. И мы здесь играем, либо нам для монтажа, либо для работы, либо для, допустим, рисования. И у нас получается, смотрите, мы включаем и здесь просматриваем классно киношечку. Класс? Класс. Любой, в принципе, вид контента вы можете там потреблять. Мы можем здесь выйти уже, вот здесь вот тоже выйти. И сейчас я вам покажу, знаете что, покажу вам другие варианты его крепления, покажу его менюшку, а потом мы перейдем, посмотрим, сколько он стоит. И я покажу, какие возможности еще есть у него, именно заявлено продавцом, потому что он подходит и для, допустим, каких-то моментов игровых, например, для PlayStation, для Xbox. А почему там есть FreeSync? Вот это немаловажный аспект. И это еще не все. Давайте, сейчас мы перейдем на другой ноутбук. А если у вас маленький ноутбук, 14-дюймовый, совсем маленький, потому что он пишет от 14, но нет, этот безрамочный, сюда ты ни хрена не прикрепишь. А если он маленький, а разместить мониторчик хочется? Рядышком поставили, вот так вот на подставочку, и, пожалуйста, он стоит. Классно? Классно. Ну, я так разместил тут. А если вам захочется, допустим, как программистам, нужно вертикальное положение, пожалуйста, вы взяли эту штуку, сложили вот таким вот образом. Вот так вот разложили, и у вас вот такая вот тоже подставочка стоит. И вы можете просто-напросто это все сделать, ну, перевернуть изображение, потом у вас будет вот таким вот образом монитор стоять. Это крутая тема, при этом настолько конфигурируемая, что просто вообще зашибись. Теперь давайте посмотрим менюшку этого мониторчика. Давайте мы зайдем в меню. Смотрите, у нас есть регулировка яркости, контраста, есть эко-режим, есть DCR, Sharpness. Можно картинку двигать, есть цветовая температура. Конечно же, тут язык можно менять. А давайте мы язык посмотрим, какой у нас есть. Испанский, турецкий, польский, нидерландский, немецкий, итальяно, французский. Короче, большое количество языков. Есть у нас прозрачность, OSD-таймер. Смотрите, у нас есть FreeSync, Auto Power Down, можно клонировать, и в настройках у нас сигнал Source, Low Blue Light — это защита ваших глаз для того, чтобы они не уставали, и здесь показана у нас частота 1920 на 1080. Сюда даже TV-боксик можно подключить и, допустим, брать с собой такой в виде монитора для TV-бокса на природу, да, там, если у вас там есть пауэр-станция и все остальное. Классная тема. Слушайте, ну давайте теперь пойдем посмотрим, сколько он стоит. Смотрите, мы на сайте продавца Crowview Ultimate 14 дюймов Portable. Я ссылку закинул в описании под видео, но советую вам еще посмотреть там другие ссылочки для Украины, например, и для других стран. Я закинул другие ссылки, как бы на AliExpress на подобный монитор, потому что это для рынка США, для рынка, допустим, Германии можно выбирать. Но теперь дальше. От 13 до 16,5 дюймов. Ну, как вы поняли, на 17,3 мы его вешали. Я специально выбрал. Можно выбрать вилочку. Можно у нас тут, смотрите, посмотреть описалочку. И основное, на что они делают упор. Crowview 14 дюймов. Стоит он, кстати, недорого. 169 баксов. Для такого мониторчика это реально недорого. 1080p, 24 бит, 16,7 миллионов. Это 8-битный он. Имеется в виду 8-бит матрица. 72% NTSC цветового пространства. 60 Гц. 178 градусов IPS углы обзора. Здесь они показывают варианты крепления, которые я вам и так уже абсолютно все показал. Смотрите, как он разворачивается. Вы можете его развернуть для вашего оппонента, например, если вы проводите интервью и тому подобное. Ну, это мы уже с вами обсуждали. Через USB-A подключение плюс HDMI это для питания. Вот таким вот образом он может работать. У него есть энергосбережение, совместимость. Теперь самое интересное.
Можно поиграть с PlayStation, с Nintendo Switch, можно Xbox, совместим с Linux, Chromecast, Mac, Windows, Android и всеми такими подобными платформами. Совместим со смартфонами. Вы через Type-C-шечку можете воткнуть на смартфончик и, пожалуйста, у вас будет большой экранчик. Очень легкий, 0,39 дюймов. Сколько это? А ну напишите мне, вот LBS, да, что такое LBS, и напишите, сколько он весит. Реально, он очень-очень легкий, его очень удобно с собой брать. Подходит для развлечений, для работы на ходу, для бизнеса и для, допустим, ну как я описал вам, да, вот, то есть у меня для создания контента какого-то, либо для фоторедактирования, как окно мониторинга. Очень удобная штука, видите, вы можете их два подсоединить, допустим, ноутбук, если он ваш поддерживает, да его можно использовать даже со стационарным. Заявлена яркость 400 нит, мы это подтверждаем, здесь IPS-очка, и, честно говоря, мне больше вам здесь показывать нечего. Я действительно рекомендую такие экранчики. Мне очень понравилась сама по себе реализация, даже яркость у него очень даже неплохая. Моя рекомендация. С вами был Bubble на канале Технозон. Пока.